Одна из идей была не только любить всех подряд, как у нас Толя Киреев написал, и цветы, остановить войну. Мы сейчас споем о войне, ну, правда, не той, не вьетнамской, а Второй мировой, но это американская такая песня, хотя написана двумя советскими евреями, Вайнбергом и Фагельсоном. Это песня из фильма «Последний дюйм», где как раз показан летчик, который воевал, и вот эта песня о тех людях, которые, между прочим, их было 500 тысяч погибших американцев. Пусть это несравнимо с потерями нашей страны, но все-таки 500 тысяч людей, большинство из которых были добровольцы. Это вот, если Селлинджера читать, вот там как раз герой вот книжки «На пропасти воржи», это мальчик, который вот последние дни у него перед уходом на фронт, вот что он там вытворяет. Как он там ведет себя, это как раз ему на войну уходить. А из последующих рассказов видно, что мальчик это погиб. Вот. Последний дюйм. Тяжелым басом гремит фугас, ударил фонтан огня. А Боб Кеннеди пустился в пляс. Какое мне дело до всех, до вас, а вам до меня? Трещит земля, как пустой орех, как щепка трещит броня. А Боба вновь разбирает смех. Какое мне дело до вас, до всех, а вам до меня? Но пуля дура прошла меж глаз ему на закате дня. Успел сказать он и в этот раз: какое мне дело до всех, до вас, а вам до меня? Простите солдату последний грех и в памяти не храня. Печальных не ставьте над нами век. Какое мне дело до вас, до всех, а вам до меня? Браво!